искали вход. Наконец-то его нашли. Сейчас спускались вот по такой, в принципе, довольно крутой лестнице. И я уже устала за эти 15 минут, потому что здесь духотища. Я не знаю, градусов, наверное, 25 всего лишь. Но из-за высокой влажности, из-за духоты я уже устала. Мы только начинаем. 5 километров пути. Надеюсь, когда мы найдем какую-нибудь воду, реку, что-нибудь, там будет хоть немножко похладнее. Faces passing by too fast to recognize. Caught inside my mind, don't pop me loose this time. In between the space paths made of time and place. Silence gets so loud to strangers in the crowd. Walls are tumbling down, should stable on a run, stumbling in a dream. You whisper in my ear, lost in your eyes, lost У нас здесь, в этой тропе, кружочек означает продолжение тропы или что? Кто знает. Потому что здесь на дереве есть этот кружочек. Нормально, я за вами держусь. Это я просто успокаиваю. Сам здесь очень скользко. Дождь или просто капает? Скорее всего, просто капает. Мне интересно, что там. Мне кажется, смотри, вот там на дереве есть знак. Что-то. Как думаешь, нам надо туда? Ну что, мы решаем? Я промок. Все промокло. У меня иногда ощущение, как будто мы в поиск какой-то играем, когда ходим по таким тропам. О, вот там тоже. Для обратного пути. Так, что? Это должна быть нормальная тропа. Интересно, где же она проходит, эта нормальная тропа? Здесь слышно? Мне кажется, это с лодки орёт. И да, начался дождь. Так, здесь кружочек есть, тропа продолжается.
Здесь прикольно. Угадайте, куда сейчас придут все волны? Где? Непонятно где. У нас в любом случае другого пути нету. Здесь тропа вроде хорошо сделана. В принципе, туда можно спуститься, но я уже не хочу. Очень аккуратно. Очень сырые камни. На камнях прям кататься можно. Начались эти 2 километра. Ну, как бы по направлению мы идем в правильном. В правильном направлении. Там, наверное, сюда. Нет, ничего не видно. Вообще ничего. Вон там какой значок. Тот же. А мы только что в камень пошли. Ну, пошли. Короче, мы немного потерялись. Мы решили скосить. Вон туда. Вот тут, да, да. Потому что мы такие Тихо, тихо. Другие обозначения есть, но это слишком далеко. Это не наш вариант. Это не просто. Идешь? Иди. Да, иду. Иди. Ты думаешь, вперед меня пропустить? Спасайтесь. Брось меня. Брось меня, солдат.
я не знаю, но тут, короче, дороги нет. Но я слышу какие-то звуки вон там. Я тоже слышу. Я не поднимусь. Что, идем туда? Да. Оля где-то там. Мы наконец-то поднялись и очень надеемся найти выход, потому что по своей тропе мы уже давно не идем, мы ее потеряли. И мы очень много поднимались на большую высоту. У меня и сердце тяжело переносит, потому что я человек не сильно натренированный. Иду, восстанавливаюсь. Вообще-то, конечно, красиво, но, честно говоря, мне уже не до этого. Вот так как мы встречаем людей, это уже приятно. О, какая-то смотровая площадочка, Жень. Как раз ту, которую мы видели в том обзоре. Ура! Есть вероятность, что я сейчас поднимусь, и мы дойдем до парковки. Я очень радостно это сказала, да? Еще 2 проема. А теперь как далеко мы от парковки? А вот, собственно, там, где мы обедали. Правда? Да. А, тогда я рада. Ура! Официально заявляю, что мы вышли на парковку. И сейчас я буду пить, наверное, целую бутылку воды. Сейчас я буду пить всю воду.